Всем привет, с вами Львини и это обзор железнодорожной станции Кошенко. Начинаем. Данная станция поистине уникальна. Тут полно всего интересного. Тут и за ожидания необычные, и трактор в поле работает, и фонари шарики, робомаркет, старая автобусная остановка и много чего интересного. Но обо всем по порядку. Данная станция была открыта еще в 1870 году, а в 1964 году была электрифицирована переменным током. Данная станция находится недалеко от села, в которое несколько раз в день приезжает автобус. Движение поездов здесь сложно назвать частым явлением, однако около шести пар пригородных поездов в день все же есть. Зал ожидания состоит из двух частей, и вот это самая старая. Она еще и двухэтажная а вот это немного поновее, однако точный ход их постройки неизвестен. Также тут можно заметить такую довольно интересную картину. Тут сразу три входа, и каждый для чего-то все-таки нужен. Они строились в разные года и в разное время. И у каждого есть свой смысл. Вот за ожидание внутри. Он довольно старый и весьма небольшой. Однако этого вполне хватает, ведь пассажиропоток здесь тоже не особо большой. Также тут есть касса, которая, к слову, не работает. Но в самом зале ожидания даже валочек нет. Но все равно хорошо, что он сохранился в весьма хорошем состоянии. От такого малого пассажира потока тут даже лампочка повесилась. Да, эти лампы не работают. Единственное, что работает, это лампочка, которая была специально сюда повешена. Весьма мощный прожектор. Такие есть много где, однако здесь есть возможность рассмотреть его вблизи. А вот это туалет. По центру находится не рабочий туалет, а немного левее рабочий. Довольно часто на эту станцию приходят соседские куры. Один из представителей фонарей шариков. И на самом деле на подобных станциях такие фонари ⁇ это большая редкость. Станция выглядит весьма красиво и атмосферно. Это идеальное место для поездок на природу. А вот тот самый робомаркет. Но, к сожалению, роботов там не продают. Давайте немного понаблюдаем за трактором, работающим в поле. Классическая советская автобусная остановка 70-х годов. Ее техническое состояние довольно плохое, однако она сохранилась, и это главное. Ведь мало где такие сохранились. Такова она железнодорожная станция Кожанка. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. Ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем канале. Ну а с вами был Львини, всем удачи, всем пока.